любимый сын, пестрый хитон, большие сны и зависть братьев, яма, предательство. Он не сделал ничего плохого, но оказался внизу, в темноте, один. Потом рабство, потом тюрьма, снова яма, снова несправедливость. Годы проходят. Молчание Бога кажется оглушающим, но Бог работает в тишине. В один день Иосиф выходит из темницы прямо во дворец. Из узника в правителей, из забытых в спасителей целого народа. И когда братья снова стоят перед ним, он говорит: «Вы замышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро». Эта история не про яму, это история про путь. Иногда Бог использует то, что ломает нас, чтобы привести туда, где мы нужны больше всего.